Всем добрый день. Меня зовут Вика. Это Белочка. Белочку мы взяли, когда ей уже был годик. Сейчас ей 1,5. Вот, и мы решили заняться ее воспитанием. Сначала занимались немножко с кинологом, но такой формат был сложен тем, что много информации, и потом это надо было все как-то конспектировать, запоминать, что-то забывалось. В общем, решили попробовать пройти онлайн-курс «Собака. Инструкция по применению». Тоже были сомнения, получится ли заниматься самостоятельно, но на самом деле курс оправдал ожидания. Все очень понравилось, все было доходчиво и понятно. Также удобно было пересматривать видео, замечать какие-то детали новые, то есть вводить это в обучение. Собака стала более послушной, стала ходить на поводке хорошо, возвращаться. То есть мы нашли контакт с ней, так как собака уже взрослая была, это было очень важно. Антонина очень хорошо преподносит информацию, также отвечает на все вопросы. Очень ей благодарна, и хотелось бы проходить еще дальше ее курс. Спасибо большое.